Читать один текст, потом я говорила, будем читать другой текст. Короче, Эмма Стоун. В итоге все-таки вообще другой текст. Еще кто такого прибьет? Я сейчас играть начну. Я готова стілитись під нею, наче червоним крилом під ногами Стоун у Каннах. Вона сама ніби з екрану, і я дурень тану, як сонце, коли його захід. Мимохідь вона розповість, як справи, це робитиме мій день яскравим. Наче її слова мають барви, малюючи мене у червоне, як серце фарбу. Я ладен буду спалити сусідський дім, якщо цим приверну її увагу. Біс зі мною ним, якщо я матиму для неї хоч якусь вагу. Я перетворитиму на воно воду, писатиму сонетами про її вроду, відкрию нові джерела, втамувати її жагу. Якщо вона хоч раз попросить мене про малу допомогу, не як друга заради Бога, а як когось, кого б вона вподобала. Усі ці хитрі погляди з-під лоба, нібито тим дітна і добра, а до біса хижа. Я колись сам приб'ю себе за це, з милуванням бездушним лицем, але ще розповім їй, що не бачив таких. І яка вона дивовижна. Так і Річка братів до мене. Ну, спочатку буде щось таке попсовеньке, наверное. Дима ще ти со мною граєш, ти все попсовеньке. Ну, у нас там полупопсовеньке, полуфолкове, так що там не взыщите, это Дима. Где там фолк? Будет. Ёбай, чё со стаканчиком? Оно. Да ладно. Да. Точно? Точно. Ну, ладно. По-моему, он от бога басист, а не гитарист. А вот сейчас было обидно. Вот так ты мне ещё никогда не сказал. Басист от бога. Кохання завжди було фрагментарним. І як стрічка братів Люм'єрів обірвалось. Ми вже колись жили. У 20-х роках вечірні кінозали. Ти мовчав, але я чомусь обізвалась. Нібито через погляд чи дивність твоєї шляпи, чи занадто ніким не зігріті пальці. Я вже не помічала сюжету кіноляпи, бо серце з Летійного стало в фаянсі. До того ми теж жили, певно, в Польщі. Я була прачкою, вся в милі, з хатою дуже малою площа. Ти робив меблі на розі і мав шрами на тілі. Коли доводилось проходити біля тебе, мій стан завжди був заквітчан. Я ревіла 3 години на підлозі, якщо ти, а ти справді, мене не помічав. Потім ми були індіанці, хоча тільки я, а ти був з білих. Але ти розумів наші танці, а мене захоплював твій зосереджений вигляд. Ти дивився здалеку, щоб не руйнувати традиції. А я змалку тікала за наші кордони та мріяла бути забраною якимось принцем. І от ще раз живі, знову власноруч, нитки й нитки плету з бавовни. Ти повинен бути кретином повним, не помітивши одразу когось, хто вже соте життя є поруч. Зараз буде такий стих зі странною абревіатурою 4N. Предупреждай мене. Диму надо предупреждать, что мы играем. Ну, как я говорила, это басист от Бога. То есть никакая очередность не соблюдается. Добил, чувак. Добивай. Забыл басист 4N сыграет вообще. Ладно, чувак. Си-си-си. Ну, на сегодня просились все стихи о любви, поэтому все будет лирическое, тонкое. А если хотите послушать не лирическое, не тонкое, приходите, минутка рекламы, 30 числа на площадь Маяковского на арт-проект послушайте. Будет очень много грубости и много мужчин с грубой лирикой, ну такое. Ну, Дима. Брутально, честно говоря. Хоффман, знаешь? Брутально. Да. Хорошо. Давай. Поржать. Нездоланное. Это оно было. Это было оно. Это было оно! Черт возьми! Мы очень долго и тщательно готовились к этому.
Особенно в честь того, что некоторые мелодии писались сегодня за полчаса. Есть и такое. Есть и такое, да. Вот, я вспомнил как-то. Молодец. Нездоланне, а не часом, а не молвою. Все, як Шекспіра, сонет номер 108. Людей – мільярди, нас – двоє. Все ідеально, ми не бачимо стільки, коли спимо, і це єдине, що мене бісить. Незламне, не крихке, як граніт чи галька, котрих старає час. Море років не сточить гостроти почуттів. Море років минає, проходить, і йде крізь нас. Нерозривне, як не плутайся у нитках слів та подій. Як не натягуй нерви, немов на ладах струни. Крізь присноту звички проривається подив мільйонам маленьких дій. Я не перестану співати тебе віршами, навіть за шафоту чи труни. Назавжди, стоячи поруч, по твою ліву руку, назавжди радіючи, що це і є моє місце. Нездоланне, незламне, нерозривне, як биття серця, живе і не знає часу покою. Я маю з тобою щось, щось ціле, що не трісне. Мы тут только говорили про мелодию, которую мы придумали сегодня за полчаса. Текст придуман был вчера, мелодия сегодня за полчаса. Серьезно, будем завершать самым тем, что я буду больше. Если Дима будет лажать, знаете, так и задумано. Хотя почему если? Если Дима. Когда Дима будет лажать, а не если. Ну, вот, уточнил. Где он вам записан? Вот, все, он ушел. Ты говори, что ты много говоришь, серьезно. Разговаривай. Я могу вместо тебя. О, отлично. Почитать можно. Дома поговорим. Сегодня уже звучала такая фраза. На тебе. Надо продолжение. Да, я то же самое спрашивал. Как они так пьют? Моя маленькая Франция выросла, стала совсем большой, пройдя все боли и станции, поездами и душой. Ей душно в родных краях, ее ветки стремятся ввысь, а я дерево при глубоких корнях. Ах, остановись! Моя маленькая Франция выросла, требует новых имен. Я с ней на износ и на вынос, спорю о важности старинных знамен. Ей хочется разрастись из малого края в страну. Бог, от тебя не спастись, да и от немалых всех оставь мне ее одну. Но, Господи, неумолим, я читаю в ней между строк. Я стану чем-то большим, я не твой росток. Я вяжу ей белый платок, я сдаюсь, мои ветки устали. Сначала за листком листок, а после плоды с меня ею опали. И она изучает дали, катится яблоком с холма. Я ведаю ветру печали, я опять сама. Моя маленькая Франция выросла, стала совсем большой. Она лучше знает, что плохо, лучше, что хорошо. Она катится под откос, траектория вниз и вниз. Же это совсем не всерьез. Ах, остановись, ты не станешь великой страной. Ты маленький остров с яблоней, на чужбине чумной и больной. Твои руки будут и в солнце озяблы. Моя маленькая Франция выросла, стала совсем большой. Ей лучше теперь самой ведомо, что плохо, что хорошо. Она катится под откос, траектория вниз и вниз. Бог не слышит скрон этих слез. Ах, остановись, моя маленькая Франция выросла. Франция выросла, моя маленькая Франция выросла. Вот это мы вообще писали в двух вариантах.
вариантах в оригинале это будет петь Вика Теодорова и более легким и фолковым жанром. Да. Это было бы круто. До этого лета. Тима хочет, чтобы я разговаривала, а я не хочу разговаривать. Вы что же не хотите, правда? Вы хотите слушать поэзию? Да, Дима? Хорошо, это будет последнее, это будет что-нибудь светлое. Вот, уже про лето, потому что весна, слава богу, заканчивается. Привет, мы живы и все хорошо. Это лето, и я иду по камням. Знаешь, все, что искал, нашел, а после с восторгом ронял. Пока любовался закатами солнца, вот одно за горизонтом опускается вниз. Второе ложится спать рядом со мной. И я сам растворяюсь, я инвиз. Люди учатся быть взрослее и не верят. Семьи строятся на липовом клее. Я тут даже дышать не смею, пока ты ворочаешься и садишь. За дверью шум моря, но в голове моей тишь. Я с тишиной вдоль, слушаем, как ты дышишь. Делим звук на двоих, как в парном спорте. Ты проснешься, наденешься, майка, шорты. Песок меж пальцев, пальцы на спину. Я не шевелюсь даже, отдавая тишине наслаждение половину. Она благодарит. Солнце номер один жарит. Солнце номер два плещется в море, визжит. Я не знал до этого лета, что жив.